До начала нового учебного года остался ровно месяц. Во всех районах Тувы стартовала ежегодная благотворительная акция «Помоги собраться в школу». На эту тему мы сегодня поговорим с главным специалистом Республиканского центра социальной поддержки семьи и детей Аленой Иргид. Здравствуйте. Здравствуйте. Алена, скажите, пожалуйста, на кого в первую очередь направлена эта акция? Акция «Помоги собраться в школу» ежегодно организовывается агентством по делам семьи и детей, и она направлена на детей из многодетных и малообеспеченных семей. Самая главная задача? Основной задачей акции является оказание социальной помощи детям из многодетных и малообеспеченных семей, семьям, у которых нет возможности собрать ребенка в школу. Конкретно чем помочь? В виде школьных принадлежностей, канцелярских товаров. Кто может принять участие в этой акции? В акции «Помоги собраться в школу» могут принять участие все жители нашей республики, неравнодушные граждане, индивидуальные предприниматели, органы исполнительной власти, все предприятия и организации. Но акция ежегодная. Есть ли какая-то статистика о том, что именно какие принадлежности нужны? По итогам прошлого года в рамках акции получили помощь более 1900 детей. В основном дети нуждались в сумках, канцелярских принадлежностях, в учебниках. Это адресная акция? Есть ли такие семьи, которые ежегодно участвуют? В акции ежегодно участвуют дети, которые состоят на учете наших подведомственных учреждений. Это центры социальной помощи семье и детям. По результатам прошлого года более 1900 детей обеспечены школьными принадлежностями. Это школьная форма, школьная одежда, обувь, ранцы и канцелярские принадлежности. Часто возникают вопросы, обязательно ли школьная форма должна быть новой? Может быть, все-таки БУ, но в хорошем состоянии. Такие принимаются? Такие тоже принимаются в хорошем состоянии. В пункты приема и сбора вещей, они у нас организованы на базе подведомственных учреждений, центров социальной помощи семье и детям. Адреса пунктов приема и сбора вещей вы можете посмотреть на сайте нашего агентства. В Кызыле где? В городе Кызыле у нас пункт открыт на базе Центра социальной помощи семье и детям на Байхакская, 6, и по линии благотворительной организации Союз женщин России регионального отделения на базе их кабинета по улице Кочетова, 29. До какого числа принимается? До 25 августа объявлена наша акция. С 25 июля с нашими сотрудниками проводятся обходы семей для выявления таких детишек. То есть список еще формируется? Да, список детей формируется. На сегодняшний день список составлен предварительный на 1 августа. В этот список входят 876 семей. Скажите, пожалуйста, чем отличается акция «Помоги собраться в школу» от акции «Всеобуч»? Акция «Помоги собраться в школу», она направлена на оказание социальной помощи детям, на обеспечение школьными принадлежностями, вещевой помощью. А акция «Всеобуч», она направлена на выявление детей, которые по той или иной причине в школу не записаны. Также, конечно же, оказание социальной помощи также присутствует в данной акции. Скажите, пожалуйста, нуждающиеся семьи, они должны состоять на каком-то учете или они просто могут обратиться к вам и сказать, что мои дети нуждаются в какой-то помощи? Желающие могут подойти в центры социальной помощи семье и детям по месту жительства, написать заявление на имя директора, и наши социальные работники выходят на их место жительства и на основании акта обследования жилищно-бытовых условий комиссия уже на местах отрабатывает с ними. А может быть, школьные какие-то социальные педагоги тоже вам какие-то списки дают? Да, школьные социальные педагоги. Просто я хочу понять, как формируется список.
Центрами социальной помощи семье и детям, там есть у нас служба сопровождения семей, они проводят обход семей, которые состоят на учете центра. Также родители могут сами подойти и написать заявление в центр. Ну и, соответственно, опекуны, Да, да. С какого периода вообще начинается работа по акции «Помоги собраться в школу»? Работа по акции начинается у нас с июня месяца. Готовятся проекты приказов, назначаются ответственные исполнители и, конечно же, составляются предварительные списки нуждающихся семей и списки спонсоров благотворительных организаций. Также комиссиями по делам несовершеннолетних и защите их прав в муниципальных районах нашей республики проводятся рейдовые мероприятия. В состав данной комиссии также входят наши сотрудники, и при рейдах они выявляют семьи, которые нуждаются в социальной помощи в рамках данной акции. Помимо города Кызыла, где остро нуждаются в акции «Помоги собраться в школу», в каком районе? В Кызылском районе, в Дзунхемчикском кажуне, в таких крупных районах, как Кызылский, Дзунхемчикский, Барунхемчик, Агдоврак. А я напомню, что сегодня у нас в гостях была главный специалист Ресцентра социальной поддержки семьи и детей Алена Иргид.